Витаем у всех за святами. Мы, э, громадская организация Майбутня Украины, Мистер Рубежный, благотворительный фонд Тернополь Хапного Життя, э, долучилась до акции громадской организации Знайцы, где ее голова молодая, прелестная такая девочка, мы ее пышаемость, умница, допомагая нашей организации, это Оксана Гаврилев також ее мама. Мы два года с ней работаем, и они нам, нашим ВПО, привозят гуманитарку просто необычайную. Все всегда качественно, новое, все то, что нужно. И мы решили долучить до акции и собрать хоть какие-то гроши для автомобиля, который будет привозить наших защитниц и захисников которые будут повертаться до дома на щеки Мы собирали гроши по полтора дня назад выдавали гуманитарную допомогу Мы собрали 1835 гривень и сегодня сейчас посчитаем, сколько сегодня собрали денег. Ну, я так говорю, что их там немного, но думаю в данной ситуации даже если это и 200 гривен, И 300 и сколько есть, они нужны також так уж Сегодня мне в Вайбер написали, выслала 100 гривен у нас, э, Лариса с Бахмута, я их перешлю. Ну, мы сейчас все, что нам прислали по э, на, э, Безналу, э, мы всегда это озвучиваем, и мы добавляем. То есть вчера у нас одна была, сегодня у нас 100 гривень, сразу напиши, это я перешлю и чеки скину. Все, ну все, давайте будем быстренько считать, чтобы был недолгий, так сказать, эфир. Ничего-то и, подходим быстренько. Это, тут их мало. Просто, чтобы они разлетелись, да? Да, да так, 50 гривень быстренько так складываем чтобы это было быстро. А вы это как комиссия будем. Да, денег немного, считаются быстро. Ну, мало грошей, но зато они вид души. А это может это... и немало. Если учесть, что мы все бомжи, то это даже ему уже даже и много. Так, считай копеечки, все. Так, считаем 50 гривен. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Десять. Насложи, пожалуйста. Или кому-то дать, чтобы сложили красиво. Так, двадцаток. Раз, два, три, четыре. Пятерок одна. И мелочи. Тут э, 14,50. 14,50. Все, девочки считают, я деньги сложу а то, чтобы водились у нас денежки, чтобы нам донатили. 699 гривен 50 копеек. Отлично. А говорили 500, все равно уже как бы... 700. А, и подожди, 100 гривен уже не пораховала. А, пораховала. Ну, все. Значит, дякую ему всех, кто поучаствовал. Дякую нашим ВПО. И я так думаю, что пока не закроется вопрос по этому автомобилю мы хоть ну, сколько будет, грошей будем собирать. Дякую всем, дякую Ирине Гавриле, дякую Оксане Гавриле, дякую нашему ВПО, что несмотря на такое трудное время, они сами приходят за тапомогой, но ну, и не забывают про наших хлопцев и про наших захисников и захисниц. Дякую всем, слава Украине. Героям, слава. Разом до перемоги.